Всем привет. Сегодня внеплановый, достаточно неожиданный для меня самого стрим. Я переехал на новую квартиру. Вот все только-только маленько наладил. Не знаю, что там со звуком, с музычкой вообще совсем. Если что-то не так, пишите. Если что-то так, тоже пишите. Вот, я потихонечку буду играть в модерновую лигу. У меня где-то есть часа полтора-два времени. Нужно как минимум доиграть вот эту лигу, которая начата со счета 2-0. Но на всякий случай покажу достаточно стандартный для меня билд Бурна с 19 землями, с одним лавамантом в мейне, с Молтон Рейнами, которые пока себя особо никак не показывают. Посмотрим. Вот. Ну, короче, поехали. Ну, нормально. В принципе. Со второго хода посмотрим. Плейнс, что за плейнс, что это такое вообще? Ну, хоть не мортира, я надеюсь. Увы. Ну да. Хорошо, что с горки, да? Еще одна элда будет уже достаточно неприятно. Это типа все тестят джейст. Еще одна ЛД. Да ладно. Все вообще грустно на самом деле. Третья ЛД. Ох, как нужен красный сурс-то сейчас. Топ-ботом-то. А, там, в принципе, может быть сполснара, конечно. Пихаем Болтянского, да? Наверное, пихаем Болтянского. Ох, какое... Спасибо тебе, Господи, за эти макароны. С одной стороны, нас, конечно, флудануло нещадно, но с другой стороны, если бы нас не флудануло нещадно, еще хуже было бы. How's Burn doing? Hi. I don't know how Burn doing in new metagame. In old metagame, Burn doing fine. Tier 1 deck. What our opponents do? Nothing. New Jace, okay, sure.
Let's see what's in new metagame. On bottom, okay. We have two very bad cards again this matchup. It's not bad. It's okay. I think maybe we must cast it now. Yeah, Searing Blaze can be good here. It's not good, it's very, very bad. And we get 3 land destruction effect. 1, 2, and 3. And we survive it. But now our position is not very solid, I think. We are not in bad shape, but this great guy, let's see that. Is there any chance for him to play with creatures? Snap, probably. He must kill us with creature snap, colonnade, maybe some Gideons. Yes, sure, Gideons. But we must play it. But our chance to successfully. Okay, let's see. And it's all our mountain, I think. Yep, sure. It's bad. It's not bad to play Searing Blaze now. Guys, this is creature we can't remember. Okay. On bottom, okay, on bottom. Let's be more careful with our yield until of turn effects. Anybody think that our guide can attack? I don't think so. But let's try. He played 2 Pass of Exile. He has only 3 card. Как раз бан Джейса, бог его знает как раз бан. He has removal if he fate sealed. Окей. Не знаю, как разбан Джейса. У меня никаких пока идей по поводу разбана Джейса. Я вот, у меня была лига недоигранная. Криптик команда, это в принципе не так плохо на самом деле. Окей. Ну и перекастимся, что нам кабанам. Пускай баунсит, да, если что. Единственное, что... Нет, мы не будем перекачиваться. Мы не будем перекачиваться. Потому что всякие там... Да, no. I don't recast because of ring effect or sphere effect like this. I think he hasn't any other sorcery removal. But... Oh, Vraz. Vraz for sure. Yep. Ring effect, yep.
Вердикт, Ring Effect и вообще. Put on top, окей. It's definitely land, and smoke probably is... Okay, guys. If he has Snapcaster, we must play land. If he hasn't snap, we must not play land. But sooner or later we get another land. But I think land is good play here. Okay. Another cryptic. It's very, very bad. Okay. It's not good at first, and it's bad now. Okay. Two step from big ability. Yeah, sure, he played that in main. Why not? It's not bad card. Play island. He has one fetch land on hand. Okay. It's very bad for us. It's all very, very bad for us. Look on our top deck, yep. If he put it on top, bottom, we have a chance. Not great chance, but some chance. Okay. I don't think we can win it. It's nice Boris Charm. Now a chance is near empty. Yep, sure, he ult next turn. Let's play one Boros Charm. Okay. It's not good matchup. It's not good matchup at all. What do you think about Rest in Peace, guys? I think it's not great. Blaze is bad. Molten Rain is not good either, but I think it's probably a good matchup. It all depends on how many life gain he has, or how many light removal, like Spell Snare, maybe Spell Pierce or something like this, or 2-mana counterspell. It's not good matchup. It's never been a good matchup. Mm.
Jeskai is probably one. Jeskai has helix and maybe good speed. Tempo. Like tempo. But this is not great too. Not a great. Okay, what we can do? We can site to rest in peace. We can site so outside Lava Monster. But he maybe play without Indelion click. I mean, Jeskai is probably a worse matchup. Jeskai is a very, very bad matchup. Not depends on Jeskai build, but not good at all. This blue-white control maybe not good either. Okay, let's see in my little document what advised me. I have some writings about it. Yeah, if I side in rest, I should surely side out Lamamon. He might have Ley Line. But Revelry is very, very tough to play against him. Okay, let's do like this. And see what happened. One, two, three, four. Four first drop. It's very risky. Very, very risky. But we must keep it. We must keep it. У нас в прошлой партии гайд показал почти... А, ну да, и тут продолжает заниматься своим грязным делом. We have no ley line, it's good for us. Oh, I like this. Okay. It's all okay. This is not okay. But we can survive it. Ну, гайды, вы хоть немножко-то можете изобразить, что вы не всегда показываете землю? Ну, давайте устроим кричераж. У нас есть два хода до Врасан. Свифт, Саспенд. Yep, I definitely do Swift, Suspend. If he have third land. What about Vindilion? My friend. He definitely show me Vindilion. Okay. What can we do? We can cast Eidolon. And if he play Vindilion in response, we can attack. No, we definitely must to attack.
But I'll try play Aid Alone at first. We have some land destruction proof, and okay, we definitely attack with bows. Oh, my friend, four land with four attack, goblin guide. It's not great. Oh, I miss land drop this turn. Oh, it's not good. It's not good. Okay, what can we done? 4, 4, 3. Okay, let's do it. This 4 is better, I think. Okay. How many life he can gain? Okay. He can get 6 life, sure. He's good. He's good. Что нам надо? Нам нужен одномановый бурн, да? Ну да. Я прошел бы дважды вдоль и поперек, с севера на запад, с юга на восток, и, возможно, где-то повстречал тебя, если бы на Марсе или города на полчаса. Skullcrack Jace? Skullcrack Jace, you think? It has some sense. He's gonna transform and find answers. It transform with 7? Yep. Okay. Okay. It's interesting. Давай пробуем так. Я так не делал никогда, но давай пробуем. Let's do it, my friend. На полчаса туда, где ты, на силой бей.
Вот он топ. Окей. У них на за Бурн спал. Я больше не играю со своей душой. Какая есть? Нет. Монолик проф. И твой герой. Последний, кем бы ты могла гордиться, остаться в живых. I don't think that we have great chance in this. I don't think that we can do something with Gideon. 7. Hi there. Hi, my friend. Oh, he has another cryptic. I think this play makes sense only if he has another cryptic or hard counter. In any other chance, don't play like this. Okay, what can be done? In his turn, he has another activation of Ascanta. All this. Okay, that's nice too.
has a spell snare and something. And maybe cryptic and spell snare. It's verdict, yep. Okay. No, my friend. It's not good matchup. Another Gideon? No. Okay. Okay. That's why I plan to put in my sideboard. For uncountable damage, forget how it calls for 3 mana. For damage with spell mastery or something like this. Hi, hi, my friend. We're playing Burn in Modern, and okay, on draw. Okay, it's a good hand. Okay, it's interesting how Burn will feel in new meta game with Bloodbraid Elves, with this Jace, big Jace. Now, okay, no, not okay. Okay, I play Mountain because I need more lands right now. Okay, let's see what our opponent shows. Okay, this is just guy, and this is another land. Thieves, oh, 6. Okay. Okay, Monolik. Another land. Okay. What have we done? 10. 13. Okay, let's see. Helix. Lightning Helix or what? If he has Helix, he must cast it in his turn. It's not good play for him. This is Helix. And he has another Helix. No, Bolt. Bolt is okay. Okay.
Сноуборнчик. Ну да. Чем могу, так сказать. Чем могу. Не хочу подставлять Борос чаром под какую-то там возможную контру. Вот, поэтому можно было взорвать фечку, даже, в общем-то, нужно было взорвать фечку, но на самом деле у нас есть 4 Сирен Блейза где-то в деке, да? Во. Во. Вот это может быть интереснее. Да, то есть мы... У нас нет необходимости играть сейчас Борос Чар. Там, скорее всего, Хеликс. Ну, хорошо. Ну, точнее, не так. Там Хеликс-то точно есть 100%. Я имею в виду, что, скорее всего, он его сейчас сыграет. Да может, конечно. Но давайте все равно пихать тогда ему Борос Чаром. Если там еще и одна это вот как одной обычно играют с Полснара, то будет совсем грустно. Ну что сделаешь? Так, посмотрим, да. То есть мы знаем про одну колоннаду на руке. Да, не знаем про одну колонну руки. Окей. Ну, ё-моё. Тут уже чуть-чуть немножко лишнее, да? Но, скажем, пихать вот сейчас этот лава спайк смысла особого нет. То есть мы, конечно, от монолика защищены. Нет, не вижу смысла никакого сейчас пихать лава спайк. Ну да, хорошо, что мы не попали на снап Хеликс, это было бы совсем грустно. То есть нам нужен бизнес, нам нужен один бизнес, потом еще какой-нибудь бизнес. Ну, в общем, это бизнес. Но, опять же. Давайте-ка посидим мы с этим лава-спайком. Он нам, собственно, жить не мешает особо. Вот только что хотел сказать, что ты тапдекнул фечку, потому что был и следующий, ну да. Типа того. И тут бац. И тут бац. Вот это вот уже может быть интереснее. Интереснее, да? Все равно на все хватает, да? Катятся камни, падают в желтый песок. Да, давайте играть Love Spike. Будем угрожать леталом, это уже хорошо. Что-то тускнеет, что-то сияет, кто-то
Все, сейчас мы ничего не играем. Ман, это там море. Равнин нет, конечно, нет. Нет, равнин нету. То есть, единственное, если... То есть, в каком случае сейчас не нужно играть Хеликс? А, то есть, что нам... Чем нас может наказать... не сыгранный сейчас Хеликс. Если мы тапдекнем еще один, второй дроп, а он поставит кричу. Руины могут спровоцировать Хеликс, да, я согласен. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Пять. Нет, давайте-ка мы все-таки сыграем, наверное, Хеликс. Это как-то, наверное, все-таки потехничнее. Сейчас посмотрим. Хеликс в ответ, да? Ну, хорошо. Устраивает Хеликс в ответ. А еще что? Снап, да? Нет, не снап. Криптик. Лучше бы там был снап, конечно. А режимы? Дро, да? Дро. Окей. Опять два Сиренблейза. У меня с УВ-контролем два Сиренблейза было. И тут два Сиренблейза. Прекрасная история. Раз, два, три, четыре, пять. Гайд тоже, конечно, интересный такой момент, да? Ну, это такой изи вариант. И опять у нас снап притащил землю оппоненту. Че он ничего не делает-то, я не могу понять. Там вся рука в бурне у него, что ли? Бурне и в контре, да? Окей. Теперь опять сидим как мышки. Теперь уже такое. То есть мы находимся в рейнже филда. То есть филд, нужно будет взрывать феечку для Борос Черма, да? Такое все. Окей.
Так, это второй, кстати. Ну, хорошо. То есть Boros Sacred Foundry больше нету. Давай, действуй уже. Действуй, Маня. Ну, надо что-то делать-то. И на Монолик, да? Последняя на Монолик, конечно же. А нас там не жахнет вообще чисто колоннадой? Может жахнуть чисто колоннадой. Ай, ну что делать? Ставим Монолик. Давай снап, давай снап, давай снап зачем-нибудь. Интересно. Всегда есть то, что не стареет и не тает, пока вселенная крутится волчок. Гармония. Тоже неплохая опция, потом, ну хотя. Касание блеск глаз и звездное свечение, еще одно такое. С выкапыванием которой, да? Да, Logic Note надо. И вечность станет с нами рядом. Вот, то есть, по сути, тот же самый Монолик. Потом прикрывал еще под Сполснару, что ли? Сполснара еще одна. Да, у всех есть Джейсон Майн скульпторы. На топ. Земля. Окей. Хорошо. И вечность станет с нами рядом. И вечность станет с нами рядом. Абсолютно по тому же самому сценарию проигрываем, что и увы. Да, все-таки Джейс это и по Бурну ударили сильно. Нам было там, ладно. И как колоннада решил сходить. Окей. Надо было, наверное. Два сполснара. Может быть, там два сполснара. Может быть, надо было в Beginning of Combat. Чтобы он, если за нее будет кастовать. Да, наверное, надо было в Beginning of Combat. Условно.
Да, но мы не можем платить. Мы не можем себе позволить такую роскошь. Сложно все. Даже надо было, наверное, Beginning of Combat. Ну хорошо. Я говорю, так и знал, что тебе понравится. Какая-то контра у него должна быть. Причем и не одна, скорее всего. Да, Spell Pierce, окей. Но не знаю, ребят, надо пытаться нам что-то делать. Опять с своим выкапыванием этого говна. Да, две маны в запасе, то есть монолики мы обыгрываем, все мы обыгрываем, Logic Knot мы не обыгрываем, конечно, окей. Окей. В следующую лигу три положим в сайт этих, как они называются, опять забыл, за три манки, которые четыре дырки делают. Так, 4-4, одна колонна активируется, вторая колонна вроде как не активируется, да. На ботом. Ну хоть на ботом это порадовал. Чуть-чуть, да. Чуть-чуть не считается. Это что такое интересно? Что-то мне даже страшно. Вторая Джейс. Еще раз посмотрел. Ну да. Давай, чувак, еще под низ. Я табдеком тебя убью каким-нибудь. Да, на ботом, окей. Да. Не могу. Боится, ну, в общем, правильно. Что боится, он сыграл абсолютно правильно, он скрутил нам два тапдека, да, и третьим мы его все-таки не убили. Ладно, давай еще раз. Not today, да, not today. Согласен. Not today. Рипы in. Molten Rain'ы дурные in. Что еще можно? Ну, пасец какой-нибудь, да? Пасец. Клетка. Ну, вроде как не критично здесь клетка. Я думаю, что рипов нам хватит, в общем-то. Наверное. Там вообще непонятно, если они играют с напами. Должны играть с нами. Окей. Короче, все плохо. Мы проиграли три партии подряд джейсам. Вот сейчас. То есть у меня начиналась лига с счета 2-0. Сейчас мы три партии подряд проиграли этим волшебным джейсам. Magic Джейс. Так. Надо сразу понапихать нам. Только вспомнить, как они называются. Что там начали уже? Начали. Ладно, потом напихаем сейчас. Ну, нормальная рука. Вот однажды. Да сколько ты можешь таскать земель-то, а?
такой гайд, что прям это... Сусанин ты? Будем тебя так и называть, Сусанин. Чувак технично поставил другую фичку, ну окей, молодец. У нас, допустим, окей. Вот еще один вариант. Мои мысли чисты, как бриллианты в моей душе. Нет пути. Это все хорошее, это все можно. Я не буду кастить Борос Чарм в Растапанный Айленд. Я не буду. Короче, я найду все-таки Sacred Foundry, да. Знаете, очень хочется сыграть МЛД. Да, будет у меня такая возможность? Нет, но прям очень хочется. Это прям эстетически хочется. Давай, чувак, как-нибудь втапайся, допустим, сыграй мне пассиет сюда или что-нибудь такое. И будет сюрприз. Или там вот что-нибудь, да-да-да. Да, или, допустим, просто... Но у него есть еще и... Да, пассиет хорошо. Ой, у него кроме спелснар еще и спелпирс есть. Ну, что сделаешь? Спелпирсы, спелпирсами. Стреляйте, стреляйте, всех не перевешивайте. Сколько у него там может быть спелпирсов? Сейчас мы увидим, да? Тот гад, ну что ж такое-то? А? Ничего не получается сегодня. Или получается? Или это опыт какой-нибудь просто? Не, все нормально. Это он нас пугает тоже. Окей. Не будем говорить, что ничего не получается. Получается. На Molten Rain мы его надели неплохо. Ну все, чувак. Эту хотя бы партию мы выиграем. Не мудрствуй, лукаво. Извини, чувак, но сегодня так. А в следующий уже будешь отрываться. Да. Да, да, да. Ну что? Не знаю. С второго хода нам еще хуже. В Molten Rain все равно, наверное, оставим, да? То есть какое-то окно для втапа должно быть. Рипы тоже оставим, да, у него и контра с выкапыванием, и все, что хочешь там. Наверное, так и есть. Ну, один залетный пассец какой-нибудь. Единственное, что можно, в принципе, вместо одного залетного пассца, можно положить один такой же залетный Сирин Блейз. Вот в чем, да? Давайте-ка мы так, наверное, и сделаем. Там Гидеонами-то нас не очень похоже, чтобы жахали. Вот, а вот эти три дамаги, как бы нам, может быть, они где-нибудь надо будет прям именно их и донести. Пас выглядит не очень. Ну, видишь, пасы раньше всегда сайдились против таких колод. Играли всяким там
Борнтон, Форштендер. Здравствуй, ангел, дорогой, здравствуй. Ну, такая нормальная, да. Вот. Опять же, всякие там колоннады, шмолоннады, вот это все. Нам хотя бы на излете заглянуть в за. Что-то тут, короче, история с Эйдолоном будет такая себе. Втапайся, родной. Просто возьми. Нет, не хочет втапываться, да? Не хочет втапываться. Ну, злодей. У нас, в принципе, достаточно много дамаги на руке. Кстати, есть прогнозы. Каладешские земли сохранят цену. Я вообще, как обычно, в Мэджике коммерчески не успешен. Всегда можно по мне, как этот, как тот парень с долларами с баша. Поэтому прогнозов, как бы, у меня, наверное, особо нет никаких. Вообще очень странно сейчас все. Очень странно, чуваки, не знаю. Вот если разбан ББЕ, это нормальная тема совершенно. Я, то есть, не вижу никаких проблем в этом. То разбан Джейса — это что-то чудовищное вообще. Все будет меняться. Это интересно, на самом деле. Это взяли большой ложкой, взболтали все, да? Взяли и взболтали все. Огромной ложкой. Нет, я все равно буду ставить Эйдолона. Все равно буду ставить Эйдолона. Все-таки за Маунтин. Потому что больно, может быть. Давай. Контри меня полностью. Так лучше. Ждем мираклов. Ну да. Назив там, наверное, скачет это. Потрясая своим носом там от счастья. Давай, давай. Но я даже спайки не хочу сейчас играть никакие. В принципе, вот они, 13 дамаги, да? Как бы только их запихать бы ему поглубже. Вот почему сейчас спайк не сыграл. Лава спайк почему не сыграл. Сейчас тебе расскажу, почему я спайк не сыграл. Потому что я хочу играть вокруг монолика. А чара мне нужно будет пихать, когда он втапается. Потому что сейчас ничего плохого не происходит для нас абсолютно. Почему, зачем мне нужно играть спайк? На следующий ход сыграю спайк. Вот сейчас я легко сыграю спайк. Наверное, даже поставлю вантаж и ход передам. Что-то вот такого типа. Окей.
Окей. Очень интересно. Бурн дело тонкое, многие недооценивают философию Калуды. Бурн это вообще жесть. Это, знаешь, лучшее, что есть на свете. То есть у нас есть вариант активного плея. Но, то есть начать все равно с спайка надо. Но не знаю, не очень хочу я сейчас играть гайда. Не по душе мне сейчас гайд. Когда у нас будет два способа взаимодействия с оппонентом, тогда я гайда сыграю. Сейчас я не хочу подставлять гайда под явный хеликс какой-то, да? Мы еще одну землю даже это взорвем, да, не вопрос вообще, изи. Но пускай в лицо сует, конечно, может, может. Но в лицо он присунет, как бы, это будет полухеликс, да? Что-то много маны тапает. Электролиз. Вот электролиз это интересно. Так. Значит, монолик мы Бора с чермом обыгрываем. А выкапывающую шнягу мы Бора с чермом не обыгрываем, да? Так что пускай играет свои электролизы спокойно. Ну вот там, Хеликс, Электролиз, вот такое вот все, да? Так, ну хорошо. Что получается? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. То есть два, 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 да? Давайте еще хоть посидим. Ну, какие могут быть обиды? Просто неделю нам не по пути. Совершенно разные мы виды. Не закрутись, как ты не крути. Два гайда. Два гайда забавно. То есть, что может быть самое худшее в варианте с двумя гайдами? Самое худшее это... Самое худшее в варианте с двумя гайдами... Так, раз, два. Раз, два. Раз, два, три. И шестикар, четыре контры, очень высокий шанс. Ну, то есть, там скорее всего один снап. Скорее всего, с очень большой вероятностью. То есть, наверное, вот теперь уже надо просто в конце его хода играть в него чарм. То есть, чармить его раз, чтобы он там как-то искастовывался. Да, ну конечно, учитывая ремоволы, да. То есть, там, скорее всего, нет никаких земель. Хотя там могут быть фечки, да, он может не кастовать фечки. Такое тоже может быть. Да, пошли хеликсы. Пошли хеликсы. Но... Да, да, все правильно, это хорошо.
это очень хорошо. Если мы табдакаем хороший спел, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, да? Давайте пытаться, потому что монолики мы обыгрываем все равно. Вот, в дерьмовыкапывание мы не обыгрываем все равно. Если у него контры мало, он может просто не контрить это все. Снара. То есть контры у него много. Разменялись так своеобразно, да? Причем он еще и маноэффективно. Плохо. Все плохо. И там очень-очень даже может быть снап, да? Очень может быть снап. Окей. Но давайте, ребята, наверное, покажем ему все, что мы можем, да? То есть другого шанса может не быть. Спам. Окей, ладно, какой-то спам нам показали. Вон они снапы, да, вон он снап. Окей. Он твой мальчик, ты его девочка. А это второй снап, да? Он обманщик. А это второй снап, да. Ты наследила. Он же не понял, что это было. Кто этот кроме? Не, ребята, все очень тяжело. У нас единственный шанс его пересидеть, потому что там еще снап, и еще на. Да хоть и даже в снару. 7. Окей. Да ладно, ну гайды-то сейчас зачем? Можем совершенно спокойно сыграть спайк сейчас. Ну там с запасом, видимо, да? Активировал, конечно, сактивировал, ну конечно. Нет? А что он делает? Нет, он прокликался. Угу. Ну и там какой-нибудь там болтец там или что угодно на 2, да? Да, окей. Ну, плохо все, ребята. С контролями. Все плохо. Что такое?
Свинисты размотало. Вроде как я таких явных ошибок не делал, но там, по-моему, где-то лендроп пропустил, но не в этой партии. Билдец. Билдец был до разбана джейсов. Пересидел. Да, он, видишь, он же был достаточно прикрыт все время. Скорее всего. Может быть, пересидел, но не знаю. Когда из двух спайков ни одного не покастил. Так, сейчас нам надо не тильтовать. Раз, два, три, четыре. Но, смотрите, значит, рука такая. То есть, рука на грани мулигана. Она, с одной стороны, не явно мулиганная, да? Вот, но она на грани мулигана. Наверное, я кипну все-таки, но вот со второго хода я бы 100% кипнул такую руку. Кипну, наверное, все-таки, но такая. Да, в 19. Ну, по крайней мере, стал сейчас в 19 играть. Может быть, к 20 я вернусь обратно, потому что там в сайт лезут 2-3 2-3 трехмановых спала. Там уже, в принципе, 2 мултендрейна. Тогда кип, да? Ну да. Логика, конечно, железная. Как называется? Я, слушайте, забыл. Карточка за 3 маны. 2 красные, по-моему. Делает 4 дырки по любой цели. И обилка типа Spellmaster или что-то такое. 20 был бы изикив. Изикив, да. Вот. Которая типа, если там есть 2 инстанта или сорса... Господи, 8 рак, что ли? Или что это такое? Кто там играет? Урборг. Так, ну... Против любой колоды, которая вот такое показывает, тапдек Сирен Блейз это такое. Инквизиция, давай. Короче, тут партию доиграем, ну, матч. И, наверное, успеем еще перебилдиться и начать следующую лигу. Сирен Блейз. Сирен Блейз. Рилли. Это хорошо. Это очень, очень хорошо, что это Сирен Блейз. Это БВ токены, что ли? Не оставив, не тапдекнувшую вторую манку. Чего оппонент вытворяет, я понять не могу. Ну вот. Вот сейчас же там будет что? Там скорее всего сейчас будет этот Smallpox. Нет? Чувак что-то чудит вообще, как я не знаю. Сейчас, наверное, взорвусь за красно-белый, сыграю Скулкрак. Все-таки взорвусь. Че, куда мне столько маны? Сам посмотрел, увидел, что у меня на руке Скулкрак, и решил по этому поводу сыграть бруталочку. Кажется... Оппонент чудит. Надо, конечно, постараться по этому поводу его выиграть. Че такое? Че у меня такая коллектив брутали теперь? Че происходит? Что-то глюкнул интерфейс, что ли?
Смотрите. Прикольно. Это его ход, да? Так, вот это вот шляпошность, как отсюда убрать? Так, я, наверное, пожалуй, у него там... Я, наверное, сыграю все-таки весь ремол в лицо. Не хочу я пока ставить Элова Манта ему, подставлять его под ремувал. Больше всего не хочу под смолпокс подставлять. Ну, то есть, как бы я под смолпокс подставляюсь и так, это понятно. Но... Как бы так я подставляюсь меньше, наверное. В смысле, я не вынуждаю его играть смолпокс, потому что... А так бы он прям вот... Там и так, наверное, его играл бы, если бы чё. Если чё, да. Давай, чувак, еще одну бруталочку в таком же режиме. Да, слушай. Прям чувак это шарит. Чувак шарит. Но тут уже как бы без вариантов. И если, братан, у тебя каким-то чудом закончился ремовал, а ты, в принципе, раз, два, три, четыре сыграл, то... Но, наверное, не закончился. Мне кажется, что там из двух карт ремовал должен быть. Да, конечно. Наверное, я пока не хочу взрываться, да? Пока, наверное, не хочу. Или хотя Сирен Блейс у меня один на грейве уже. Наверное, хочу. Наверное, хочу. Вероятность того, что у меня будет хорошая цель для Сирен Блейс, она как бы меньше, честно говоря. Да, как играть против дискарда? Еще очень забавные вещи делает этот Warstorm против 8 рак, да? То есть он... Ему главное не пропускать ландропы. Наверное, я не пойду. Наверное, я все-таки хочу, чтобы мне в него ремувал сыграл. Вот у нас часто так в Magic. Вам, ребят, музыку слышно? Не знаю, во что играю. Не думаю ни о чем. Это про Magic. Басикам. Все, что должно быть своим. Ну вот, это песня про Magic Angel. Не думая. Ну давай уже свой смолпокс. Или что там у тебя есть? Третья бруталка. И чувак прямо это... Жжет. Жжет прямо. Шутки шутками. Три бруталки-то нам тяжело пережить. А вот и Блейз. Окей. Все как это. Как доктор прописал. То есть, если нас вынудит сыграть Блейз, мы его сыграем. Если нас не вынудит сыграть Блейз, мы его не сыграем. Фу, какая гадость. Ссылка по учебнику, да. Видимо, такой даунстрик пошел. Легенький. А этот кокулик активируется за 3, да? Эй, эй, Далон, эй. В 6 хитах-то, эй, Далон. Да. Изи сольем, изи сольем, несмотря на все свои ошибки, которые оппонент наделал. Он что-то страшное там наделал, но сольем прям вообще без этого.
То есть я бы сказал, просто вот сейчас топдекнутая земля оппонентом. Не тапанная. И это прям у нас такие серьезные проблемы, что дальше не придумаешь. Все потому, что карты заходят как-то через не через то место. Лилька? Лилька. Ну пусть лилька, ладно. В сак, интересно, или в дискард? В сак. А я бы, наверное, в дискард бы играл, честно говоря. Порос чарм. Ах, опять же. Все очень интересно. Интересно. Самое забавное. Сейчас подискардим Блейз, поднимем земель. Конечно. Конечно, мы 100% подискардим Блейз и 100% поднимем земельку. Я стримлю, я перезвоню. Не земелька, но от этого как бы не легче, да? То есть нет у оппонента шанса сыграть неправильно, да? То есть совсем нет шанса сыграть неправильно. Окей, ладно, не будем это делать. Так, 8 рак. Хороший матчап, на самом деле. Ну, даже не 8 рак, а токены, да? Так. Что у меня тут есть по поводу боевых токенов? В моих записках охотника. Может, даже ничего и нету. Кому вторую игру проиграл, плюсик, кстати, за название стрима Firewalk with me. Окей, плюсик за название стрима, это хорошо. Вторую, первую я проиграл УВ-контролю. Вторую я проиграл УВР. Сейчас я первую партию проиграл БВ-токеном, которые супер безобразно играли. Просто ужасно. Но мы играли еще... То есть, ну, точнее, не мы играли, нам давали еще хуже. То есть, что нам может понадобиться? Что нам может понадобиться против БВ-токенов? Грим. Ну, там очень много ремувал. На самом деле, и Блейз это тоже отсаживать все, как бы, такое, да? Давайте один Блейз оставим. Что-то такое, наверное, да. Давайте два грима. Ну, там очень много ремувала. То есть, там прям... Нам три коллектива бруталити только сыграли. Вообще, по-хорошему, вообще бы, наверное, всех кричей бы отсадить к чертям собачьим, кроме Эдолона. Вот, ну, такое. В
Вот, не знаю, вообще Love Man-то не нравится. Чем мы там будем Love Man-то на все вот эти нас, на паксы там, да на все, что можно? Ван Лендер. Опять Ван Лендер. Ван Лендер, две кричи и... В прошлый раз оставляли Ван Лендер, обдекнули землю, да? Но просто... Ну, давайте оставим, но... То есть, пакса мы не переживем. Нам в прошлый раз не сыграли покс. Похуже. Сейчас еще гайд там что-нибудь покажет. Вот и покс. То есть нам надо, чтобы он сейчас не сыграл. Хотя, в принципе, что бы он не сыграл, все равно это не особо. Вот это хорошо. Это очень, очень хорошо. Что мы можем сделать с паксом? То есть играть нам надо 100% второй дроп. То есть нам не надо играть монашку сейчас, нам надо играть второй дроп. Второй дроп это Эдолон, наверное, да? Давайте мы сходим в атаку. Может быть, даже поставим земельку и сходим в атаку. И посмотрим. Если нам сыграют ремувал в гайда, то мы посидим на черме. Если нам не сыграют ремувал в гайда, то мы поставим Эдолона. Эйдолон, уверенные 2 дамага, но это плюсовой покс. Понимаешь, в чем ангел? Вот сейчас он сыграет сюда, допустим... о, Bitter Blossom, это отлично. Вот сейчас сыграет сюда этот... Ну, ты понял. Ремовал. И чё? Я поставлю мой Эйдолона под покс? Да, Fatal Push. Я не хочу ему ставить Эйдолона. Я вообще, честно говоря, хочу, чтобы он там Bitter Blossom какой-нибудь сказал. Или дискард какой-нибудь. Вот если он сейчас в меня сыграет дискард, это не очень большая проблема. Давай. Не хочешь. А я хотел, чтобы сыграл Godly Shrine и Blossom поставил. А ты не захотел. Вот теперь, наверное, придется, да? Теперь я пакса уже не так боюсь. Понятно, не очень хитрый. Если бы у него был второй пуш, он бы сыграл его. Сейчас сыграет все-таки покс, да? Чего он блоссом это не отсадил? Еще и на дрове, это вообще жесть. Как вы себе представляете играть против Бурна и не отсадить Bitter Blossom на дрове? Не знаю.
выстрелят в спину, плюнут в лицо, да. С этим я тоже согласен. У него там, скорее всего, вообще 4 коллектива бруталити, потому что он в первой партии 3 уже показал. А, хиляться с бруталок. Пускай хиляется с бруталок. Не, у него там гаст еще он есть. Кстати, на дрове, если вдруг каким-то чудом мы эту партию выиграем, похоже, что надо будет все-таки Блейзы-то все возвращать. Что ж такое? Выстрелили в спину. В принципе, меня все это устраивает. Ну, как? Как бы до поры до времени меня все это устраивает, да? Ой, это такая прям опасная игра высокоподнятой клюшкой, но будем это делать. У него, в принципе, дека легкая. Мы, конечно, можем получить там такое, что в цирке мне это не покажешь. Но... Да, но есть нюансы, Ангел. Хорошо, слава богу. Я очень боялся Калитаса какого-нибудь. Я вообще Калитасов боюсь. Они страшные. А Бладгаст не блокает, чувак, слышишь? Слышь, братан, Бладгаст не блокает. Ёшки на колотильне. Ну, это... Фаталити. Да, вот. Но мы, слава богу, не видели, опять не видели Калитасов, да? Калитасов не видели. Слава богу, нам только Калитасов не хватало. Ну что? Все-таки rest in peace. Они там и до этого нужны были. Я не знаю, чем их. Molten Rain уходят у нас. Это просто плохая карта. Я не совсем понимаю, нафига они нам вообще нужны. Лавамант у нас уже в сайде сидят. Siren Blaze 1 отсайжен по какой-то причине, да? Можно его обратно засайдить. И убрать одно что-нибудь. Одно что-нибудь убрать на дрове. Что мы можем убрать? Одно что-нибудь на дрове. Ну, монашку можно убрать против деки с таким количеством ремувала, да? Давайте монашку уберем. Это тоже нормальный план. Нам, в принципе, мы вполне можем его выиграть без кричей. Ну, не то чтобы я хотел так делать, но мы этого можем. Что там есть? Как раз таки есть кричушки, да? Ну давай. И рип есть. Пойдет, все пойдет. Урборг. Давай. Монашкой напорим. Рип, это интересно.
То есть, видимо, все-таки там Покс, да? Но если там Покс за Флагстоун, это будет прям невесело. Ну да, но просто Рип — это такая карта на позднюю игру достаточно. То есть, ну, мне кажется, надо было именно горку искать, да, против Покса, вот такого всего. То есть, посмотрим. То есть, если он нас впустит в стол, как бы мы сможем по столу что-то делать, это будет очень хорошо. Сотсайз? Сотсайз пойдет. Сотсайз можно. Он, конечно, делает дамаги. Может, он рыбами играет? Господи, да. Действительно, гадость какая. Рыб не хватало. Но мы не видели рыб. Так, попробуем пока попороть немножко, пока есть такая возможность. Все начинать сначала. Ай, нафига я закрыл-то, она там лежит. Я ее закрыл. Покс? Нет, не Покс. Лилька, что ли? Лилька в Саккриче? Серьезно? Три ремовала? Что он делает-то вообще? А, так и Покс. И Покс, окей, ладно. Ну, не очень ладно, но что сделаешь? Ну, я буду чарм сбрасывать. А сбросил он Марш Флэс, да? То есть у него... Все-таки есть одна мана еще на руке. Плохо, конечно. Да, у него активный венц. Но, в принципе, это не самое плохое, что может быть. Нам все равно надо манку бы. Манка. Интересно, можем пройти на 5, оставить его в 3, он будет в 5. Можем поставить землю растапанную, пройти к нему в лицо и посидеть с Хеликсом, потому что нам убить Венста важнее, конечно. Давайте так и сделаем. То есть мы не донесем один хит этот, но зато мы... Если вот там, допустим, мана, инквизиция какая-нибудь, да, вот тогда это не айс. Ну, хорошо. Хорошо. То есть не супер хорошо, но что сделаешь? Во-первых, у нас есть тапдейки. Ладно. Ладно.
Самое интересное. Я знаю, что он сенсом будет хиляться, да. Самое интересное, что атаковать, скорее всего, надо в лицо. Ну, ворос чаром понятно. Если мы атакуем в лицо, допустим, он активирует Венс, идет в атаку, он в 5. То есть стаб-дека любого бурна, мы его убиваем. Если он ничего не делает. Что не-не-не, ангел, что не-не-не. То есть обилка Лилианы. Но хорошо, он похиляется до 5. У нас есть атакер. То есть он нам не убивает. Если не в лицо, до 6. Да, до 6. И мы его не убиваем никаким бурном. Ну, я понял твою логику. Хорошо. Хорошо. Но, мне кажется, все равно правильный плей это атаковать в лицо. Это все немножко рискованно, конечно. А ты понял мою. Ну, это хорошо. Как тяжело, ребятки, сегодня идет-то вообще. Жесть какая-то. Еще одна, да? Окей. Уж чего-чего, мана у него. Но с другой стороны, либо он должен играть то, что у него находится на руке сейчас. Либо ему не обелить Лианку, что тоже неплохо. Угу. А сейчас, чувак, давай после атаки сыграй Smallpox. Так тоже можно. Ай, ёперный по голове, ну что ж такое-то? Семь, шесть, три. Ну, суть тоже не меняется. Ну-ка, давайте еще посчитаем. Поймем. То есть 4 хита. Хит 3, да? То есть вроде как есть смысл, да? Да. А может просто ремувал быть, да? Не то чтобы у нас не было аутов, у нас есть ауты, но не так много, как хотелось бы. Да, хотелось бы. Но... да, гайд меня тоже лечит. Это я согласен. Окей.
Ну вот, ребята, мы все-таки подняли. Мы строили, строили и, наконец, построили. Мы таки сыграли эту чудовищно трудную лигу. 3-2. Да сейчас мы чуть-чуть перец соберем. Парам-пам-пам, да? Парам-пам-пам. Как это, Вералаша, да? Да, именно так. Короче, мы точно убираем Molten Rain. Мы 100% убираем Molten Rain. А кладем мы, ребятки. Значит, кто вспомнит, как она называется, тот будет молодец. Красный Sorcery. Home Sorcery. За 3 манки. 1 РР. Делает 4 дырки по любой цели. И обилка типа там Spellmaster или там как-то вот так вот что-то такое. Пока чатик думает, я буду искать. Я как раз вчера купил еще одну. Очень может быть, что эта карта сейчас станет гораздо лучше. Омана Sorcery. Вот. Но... Да нет, по-моему, она не из Ориджинса. Она... Если Spellmaster или там что-то такое, она не контрится. Она все очень просто делает. Вот она. Exclusive Firecraft. Ну, или откуда там она, я не знаю. Вот. Короче, один Firecraft точно. Второй Firecraft точно. И давайте подумаем насчет третьего Firecraft. Можно ли впихать невпихуемый третий Firecraft. Почему Firecraft? Потому что сейчас все будут играть синим. Все будут играть Джейсами. И мне кажется, она станет лучше гораздо. Да, Константин, ты как всегда прав. Вот. То есть мы будем садить ее против синих, против вот УВР, вот такого вот всякого, да? Что мы... Кто будет сейчас... Чьи позиции ослабнут? То есть пасы нам нужны, да? Нужны нам пасы, конечно. Я свой бурн тоже пересобрал. То есть в контре, ну правильно. То есть вроде как, давайте подумаем. Можно убрать фаерволкера вообще, да? Но это, конечно, очень жалко, то есть мы будем, как правило, сливать мирроры. Вот, но это возможно, потому что кроме мирроров они не нужны вообще нигде. Ну, там против скредреда еще такое. Еще за 2 манки впихнул неконтрящийся бурнец. А это что такое? Что за неконтрящийся бурнец за 2 манки? Я такого... Напиши, ангел, это интересно. Это очень интересно. Я все-таки подумаю, вместо чего пихнуть третий Firecraft. Давайте берем фаерволкеров. Раскроемся, так сказать, для миррора. И спри еще положим. Потому что спри вроде как она такая. Sudden Shock. А, Sudden Shock. Sudden Shock такой, да. Вот спри, да. Потому что не знаю, как в новом метагейме будут себя чувствовать всякие колокольчики такое вот, да. То есть пятый дизель вроде как мешать не должен. Шок я не хочу класть. Шок он... Ну, то есть на самом деле иногда когда-то я там... Что-то я когда-то играл немножко. Вот, но какой-то он такой. Он нормальный, но... А, кстати, клетка. Она же не отрубает лавоманта, да, по-моему? То есть кричи не могут входить с грейвой в библиотеки, игроки не могут играть. Да, она еще лавоманта не отрубает. Клеточка волшебная. Вот, что-то вот такого типа. То есть мы раскрылись для мирроров. В следующей лиге мы ожидаем много мирроров подряд. Ну, что сделаешь? Судьба такая. Вот, спасибо всем, кто смотрел внезапный стрим. Стрим был действительно достаточно внезапный. Не знаю, может быть, что-то там будет сегодня вечеру еще такое. А вот на следующей неделе, ребят, на следующей неделе мне не хватает Shatter Spree в Burn. Ну нет, Shatter Spree такая. Вот, на следующей неделе там я выхожу в отпуск, и у меня в понедельник днюха. Значит, приуроченный к днюхе будет Drink Draft когда-нибудь, еще не знаю. Скорее всего, не на саму днюху 19-го, а где-то там. И, может быть, даже не на следующие выходные после 19-го. The Owls are not what they seem. Да, конечно, Костя. Именно в этом все и дело, да. И Боу, и там все дела. Вот, спасибо, Ангел. Короче, ребятки, мы увидимся с вами, это я вам точно обещаю. Все. Всего доброго.